Добрый день. Данный камин наши специалисты установили в поселке Жемчужина в Белоострове, недалеко от города, в общем. Здесь в качестве топки использована модель Альфа 700 производства Экокамин. Это стальная топка с боковым открыванием дверцы. Футурована эта топка черным шамотом. Почему рекомендуем обычно черный шамот? Потому что на нем меньше видны кляксы от копоти. На белом, есть и такой вариант, на белом они очень заметны. Что можно сказать об этой топке? У этой топки, во-первых, повторюсь, она стальная, то есть у нее минимум герметизационных стыков, она полностью проваренная, в отличие от сборных чугунных топок большинства производителей. Данная топка имеет 3 системы регулировки горения. То есть это обдув стекла. В данном случае воздух через задние полости подается через верхний купол на дверцу и отсекает дымовые газы от стекла, тем самым оставляет это стекло чистым. Вторая регулировка — это колосниковая решетка, то есть подача воздуха под колосниковую решетку, соответственно, именно под дрова. И третья задвижка — это шиберная заслонка выхода дымовых газов. Примерно вот на этой высоте она находится. Она на дросельной тяге перекрывает просто поворотным клапаном выходной патрубок. Топка очень качественна в режиме экономичного горения. То есть за счет вот этих вот задвижек, за счет их регулировки, можно добиться минимальной интенсивности горения, то есть до режима тления. От данной топки смонтированы системы разводки воздуха на 2-й этаж. На 1-м очень много альтернативного источника тепла. И на 1-й этаж не понадобилось заказчику выпускать воздуховоды. И на 1-м этаже просто отверстие вентилируемого внутреннего короба. То есть воздух холодно забирается через нижнее отверстие, часть его идет на горение в топку, и остальная часть идет на охлаждение. То есть вдоль топки проходят конвекционные потоки воздуха, и излишки горячего воздуха через технологическое отверстие выпускаются в помещение. Это связано больше даже не с отопительной функцией, а с тем, чтобы не было перегрева топки, чтобы она не получала термических нагрузок и вследствие не происходили деформации. Сейчас поднимемся на 2-й этаж, я покажу, как там это все сделано. Пару слов про кровлю. Здесь кровля фальцевая, не очень удобно для вывода дымохода, но здесь повезло, удачно в одно ребро попали, очень аккуратно получилось. Сейчас поднимемся на 2-й этаж и буду рассказывать дальше. На 2-м этаже дымоход проходит строго вертикально. Соответственно, аккуратно такой коробок получился термоизоляционный. Собственно, в соответствии с пожеланиями заказчика, к минимизации габаритов, потому что помещение не очень большое, и окно опять-таки вносит свои ограничения. С какой сложностью здесь столкнулись? Здесь прямо по дымоходу идет балка, прямо на пути дымохода стропильная. Поэтому при монтаже эту балку раскрепили, то есть вскрыли вот эту всю пароизоляцию, раскрепили балку, закрепив ее к соседним стропилам, и сделали тоннель сквозь невысокий чердак. Через этот тоннель прошел дымоход, и вот весь этот тоннель, высотой 65 сантиметров он получился, весь тоннель утеплен, чтобы не было конденсатообразования. Видите вот эту груду камней, это строители ошиблись при монтаже отверстия, то есть мы дали техническое задание на расположение отверстия, но почему-то они выбили в другом месте, в спешке тут в воскресенье перебирали, добивали его. В целом нормально все получилось, закрыли, все аккуратно смотрится. Все выступающие части будут закрываться, металлические фланцы, будут закрываться здесь полами, там потолком. В общем-то все.
Будем делать дальше, будем рассказывать дальше. Пошло? Так, ну сейчас мы попробуем камень зажечь. Заказчик у нас сегодня приехать не сможет, поэтому будем сдавать по видеосвязи. Ну, собственно, тянет этот камин отлично, как, в общем-то, и любые другие наши камины. Расскажу ряд моментов по регулировке горения. Дадим немножко кислорода, чтобы пробилась пробка воздушная, образовывается за счет перепада температур. Соответственно, вот пошло мерное гудение. То есть это значит, что топку пробили и все дымовые газы летают в дымоход. Немножко расскажу по регулировке, покажу ее уже наглядно, чтобы было понятно. При всех открытых задвижках горение у нас наиболее интенсивное. Порядок снижения интенсивности будет происходить следующим образом. Сейчас мы добавим немножко. Ну, вот, собственно, ручка для того, чтобы двигать эти задвижки и открывать дверцу туда на горячее. То есть сейчас режим горения наиболее интенсивный. Начинаем мы с чего? С того, что закрываем шиберную заслонку полностью. Уже видите, как снизилась интенсивность горения. То есть пламя стало медленными сполохами двигаться. Когда мы закрываем колосниковую решетку, весь кислород поступает на обдув стекла вот с помощью этой задвижки. И вот уже этой задвижкой мы регулируем основную. Ну вот, видите, вплоть до затухания. То есть открываю, он разгорается. Почему именно этой? Чтобы стекло меньше коптилось. То есть закрываем, он тухнет. В процессе эксплуатации, конечно, заказчик для себя найдет оптимальный режим, при котором не будет затухать огонь, но до режима тления снизится интенсивность. Один из основных моментов при подбрасывании дров в топку: нельзя резко распахивать дверцу, потому что за счет разреженности разницы давления, здесь возникает разреженность в этой зоне, и если резко дернуть дверцу, то часть дымовых газов может выбросить сюда. Это вряд ли кто-то увидит, то есть их не очень много, но если так длительно делать, то в виде копоти они осядут над топкой и над верхними решетками выхода горячего воздуха. То есть при подбрасывании дров нужно действовать следующим образом. Сейчас мы разрежем, чтобы пламя было чуть побольше. При подбрасывании дров, допустим, у нас работала топка в режиме экономичного горения, мы открываем обязательно все задвижки, потому что иначе дым сюда пойдет. И приоткрываем немножко дверцу, пламя заметалось, давление выровнялось, стало ровным. И распахиваем его просто плавным движением. Не то что медленно, просто плавно, не резко, не дергая, чтобы не создавать хлопков воздушных. Соответственно, при таком режиме эксплуатации никаких выхлопов сюда не будет гарантировано. То есть все пойдет в дымоход. Сейчас снимем эту наклейку, пока стекло горячее, она легко снимается, потом она просто прикипит сюда. Ну и оставим ручку. Собственно, вот все. Камин работает, все прекрасно.